Жили-были три китайца, як сандрак коня. Жили-были три китайки, цыпа-цыпа-дрипа лимпомпони. И они переженились, як на цыке, як сандрак на цыпе-дрипе, як сандрак сандрака коня, цыпа-дрипа лимпомпони. Такие эти янг, и вообще, вот 18 лет, это шикарно, и мы росли с тобой вместе, и, короче, я тебя люблю очень сильно. Я пожелаю, чтобы было всегда много приключений, вот, что мне кажется, очень самое главное в жизни вообще, чтобы она была очень необычная. И мы с тобой к этому все усилия прикладываем, уже несколько лет стараемся ежедневно. Очень банальное пожелание, не правда ли? Так что паси-пати и побольше танцевать надо обязательно. Фиянг-ян, паси-пати. Я так рада, что вообще даже завидую ей, что она выросла в такой шикарной среде, где и мама такая творческая, и папа такой тоже очень сильно в этом. Это шикарно просто. И родителям тоже всего прекрасного, и Нина отличная у вас вышла. Вот. Могу сказать, чтобы я был хорошо знаком с ее творчеством, вот, но, насколько я знаю, на экране она выглядит достаточно эффектно. О, она шикарная, она такая красивая, она просто классная, мне она очень нравится. Такого человека, как Нина, очень круто иметь среди своих друзей. Такая необычная личность, такая яркая, активная, человек, который так вкусно готовит. Желаю родителям Нины успеха, здоровья. У них прелестная дочь абсолютно, и чтобы эта дочь у них развивалась, росла, как только могла. Надо пожелать. Наверное, я ее больше знаю как Пинки, а не Нину. Я очень рада, что вот когда-то, давно в ЕК я с ней познакомилась. Кулеть, я тебя очень люблю. Ты самая классная девчонка, которую я встречала в ЕК. И счастья тебе, здоровья, любви, успехов. Это замечательный праздник. Большое спасибо, что ты меня пригласила. Вот, люблю тебя. Еще надо пожелать любви, потому что куда без нее. Ты должна быть счастлива, Нина, и я знаю, что это будет так. Я знаю, что все будет замечательно. Я очень тебя люблю. И очень рада тому, что мы с тобой дружим. Спасибо тебе большое. Я очень люблю тебя. На дрове трава, на траве дрова, раз дрова, два дрова, три дрова. Гипотенуза равна сумме квадратов катетов. Я не знаю, алгоритм, я не помню. Пинкуша, моя любимая, я очень рада, что познакомилась с тобой в этом году. Ты мой самый большой лучик солнца, всего тебе самого-самого-самого. Оставайся такой же нашей Пинки. Пинки, я поздравляю тебя с днем рождения, я безумно тебя люблю, желаю тебе всего-всего самого классного. Вообще, я тебе все уже написала, но скажу еще раз, ты удивительный человек, и я рада, что у меня есть такой друг, как ты.
Девочка, сегодня такой необычный день. Он означает, что я тебя вырастила. Мне так приятно, когда ты мне сказала, было, когда ты мне сказала, что если снимать кино о тебе, оно получится очень скучным и неинтересным. Потому что у тебя нет таких зигзагов, нет такого страшного чего-то, что было в твоем детстве, что было в твоей жизни. И я бы хотела, чтобы и дальше кино о тебе было скучным и неинтересным. Вот мы сегодня тебе подарили кино, которое запомнится тебе на всю жизнь. И ты сможешь смотреть и вспоминать, какие вы были дуреохи, такие дурацкие, смешные, веселые. Я не знаю, как прожить жизнь, чтобы не растерять это, этот задор. Я очень хочу, чтобы вот какие-то черти эти, какой-то такой огонек и драйв, он оставался с тобой очень-очень долго, до конца. Я тебя очень люблю. Конечно, мы тебе там нарожали еще детей младших. Ты ужасно ревновала, мы чувствовали себя виноватыми. Но знаешь, они тоже тебя очень любят, и они будут с тобой. Они тебе рисуют картинки. Ну, в общем, от имени всех родителей, двух пап, двух мам, я говорю тебе, что мы всегда будем с тобой, и мы сделаем все, чтобы тебе было весело и классно, вот, чтобы тебе было интересно жить, и чтобы ты четко знала, чего ты хочешь. Это так редко, и это так здорово. Доченька, как хорошо, что ты у меня родилась. Я тебя люблю.